тематические ряды, есть проблематики, целый ряд других. Если говорить о междисциплинарных исследованиях, опять институт всю предметность. Междисциплинарные исследования, они как раз и направлены, и в большей степени имеют в виду решение какой-то одной проблемы, с разных ну, с разными, с привлечением разного инструментария и все такое прочее. Говорить, допустим, о философии или стремиться определить философию, так я бы сказал так, ну, имея какой-то там определенный интерес в этом направлении, сколько философия существует, столько и определения, что такое философия. Определять ее вообще не имеет никакого смысла. Ну, какие-то ориентации, скажем, там могут быть. Вот одна из таких ориентаций, которая в последнее время, как мне кажется, в философских построениях в понимании философии, она просматривает, это в первую очередь не сама философия как предметного, ее там антологии, носиологии, антропологии и чего-то другого, а сама суть философии именно философской. Я бы сказал так, что для философии важно не конкретное решение проблемы, не надо от нее требовать никакой конкретности. Для нее выявление проблем и очерчивание всего лишь возможных плоскостей решения этих проблем. Это будет философия. Задача теории, тем более, что философия это еще и не наука, и не только наука. Задача науки давать ответы на те вопросы, которые есть. Можем мы сказать, что любая из тех теорий, которые в настоящее время существует, она не имеет философских начал основ. Любая теория имеет, любая теория права. К сожалению, теория государства, тут еще одна проблема, не имеет таких философских основ. А любая теория права имеет, это не связь, да без сомнения. Можем мы говорить, что это философия права. Вопрос я бы сказал. Разные поля, разные исследования. Нет жесткой демаркации. Границы, наоборот, вот мы с Юной говорим, они прозрачны. И границы это не, скажем, таком, как одной линии. Они, наоборот, вот как определенная зона, где в этой зоне одно с другим перетекает и так далее. Самое принципиальное, мне кажется, что вот сегодня было поставлено, это в том, что, ну, я так понял, это всеобщее признание, что такая проблема есть, она требует своего решения. Для этого надо проводить исследование. В данном случае, сидя в этой аудитории, высказать какую-то одну точку зрения, ну, там, по учебнику сеанса я посчитал, было 350 теорий прав. Идея, ну и что? А он только и показывает, что никогда такого не было, что во всех странах было Ну, то я все говорю, 30 теорий прав. Ну и что из этого? И точно так и тут. Но когда будут исследования, когда будет массы публикаций, будут этим исследованиям, будут определенные формы их институционализации. вот Алексей Леонидович очень сегодня хорошо говорил об этих формах и влиянии. Но опять-таки они не оторваны, опять-таки нет между ними границ. Они взаимодействуют между собой. Одно создает то, потом эти организации, они наоборот воздействуют на эти основания и все такое прочее. И, ну скажу, вот, что мне тоже э, понравилось, и свою учительницу Людмила Андреевну я поддерживаю, ну, в мир, я бы сказал, поддерживаю в том, что uh -huh. даже я вот в один момент хотел бы... Санкт-Петербургская школа сравнительной философии, именно сравнительной философии, когда она столкнулась, и у них они начали исследовать философию Востока, Запада и Востока, они пришли к выводу, что философия Востока это всего лишь условное название. А философия, в том понимании, как мы ее понимаем, это в большей степени традиция Запада. Как их, вот именно тут компаративизм, как вот эти совместить? Нет скажем, сводя все к этой определенности. Вот, в контексте пост, пост, не пост неклассической науки вот и тоже влияние и так далее, надо учиться жить в состоянии неопределенности. Потому что в связи менчу, в разных границах, в разных, оно приобретает совершенно разные формы. Если мы сегодня э, определим, скажем, философию сравнительного управления таким образом, мы тоже должны сказать, что она уже неправильная. Поэтому мне как прелесть всего этого обсуждения, я с удовольствием слушал скажу, именно в том, что вроде бы разные направления вроде бы то-то, а если взять все вместе, оно говорит о том, что эта проблема или эта проблематика достойна своего дальнейшего исследования. Но как о а будущем покажем. Дякую. Дякую.